Ребята, всем привет! Это третья часть. Едем кататься на теплоходике. Я сейчас уже катаюсь. Вот у нас река. Вот закуски. У меня здесь воруют картошку. И там телячья. И там телячья еще щечком ходили, по которой я не буду есть. То, что не хочу. А если вы хотите увидеть четвертую часть, я ее, конечно, выпущу, но чтобы вы поняли, что вам нравится это видео, эти части видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и переходите на следующую часть. Чао! Что у вас в четвертой части?